Ну что, за едой пошел я тогда? Ну сейчас принесу поднос, суну тебе. Будешь кушать-то? Ну сейчас проверим, насколько ты хочешь кушать. Кто заурчал-то? Мур Храпилкина. Сейчас, Мур, принесу, посмотрим. Ну что ты даже не повернулся, я пришел. Ну понюхай на, телятина язык. Утром ела же ты. Ну вкусняшка же, я тебе говорю. Мур, ну попробуй, просто понюхай. Рукой пальцем не трогай, ни рукой не трогай, Мур. Ну что, распробовал? Куда ты свинячишь-то на хвост-то себе положил-то? Ну иди сюда, Хрюшкин. Ну на хвост попал, что, испачкалось что ли? Ну давай, иди сюда, дам. На. Ну вкусно, на, телятина язык. Язычком-то чего? Вот сюда иди. Ну сюда иди, Муренька. Ну а что ты как это-то? Что ты как квашня-то, Мур? Ну присаживайся. Не будь ты квашней-то. Дисциплину нарушаешь, Мур. На, вот сейчас кушенькой, на. Ну видишь, вкусно. Сейчас без водички дал тебе тоже. Иногда надо тебе второй давать. Язык вчера разговаривал, Мур. Кушай. Это, можно сказать, изопов язык. Вкусный. Телячий, да. Курочка попозже будет тебе. Чавкалка такой. Мур, чавкалка. Понемножку, видишь, кушаешь ты, и усваивается у тебя лучше. Не надо быть обжорой, Мур. Ну ладно, все, не мешаю тебе, ты кушай, короче, давай.